父亲的歌图，我家。 Может, я тебе готов. За работу, за Поменяйте игру Шел молоком. Подожди, подожди, ты мне связь с моим связь? С другом. Нет, тогда не ходи, ладно? Куда? Туда-сюда тогда не ходи. Конечно. Да? В глухом берестяном чуме жил козлик. Как-то бродяга-волк наскочил на его чум и спрашивает. Что, ты, что это у тебя на голове такое белое сверкает? Это моя сабля, которой я убиваю волков и медведей. «А что это у тебя около рта такое серое болтается?» «Это мой платок, которым я утираюсь, когда съем волка или медведя», — ответил козлик. И с криком «Бол! Бол!» поскакал, да так боднул свой берестяной чум, что рассыпался чум на части. Козлик снова крикнул «Бол! Бол!» и поднул скалу. И испугался волк силы козлика и убежал. Скоро ему встретился медведь и спрашивает, Никого не боявшийся, кого же ты испугался, никогда не отступавший, кого же ты бежишь. Козлик меня испугал, ответил волк. Эй, -э -э, какой ты маленький трусишка! Надо было съесть этого козлика. Пойдем вместе. Нет, дедушка, я боюсь. Не бойся. Я привяжу тебя к себе веревкой, и ты будешь чувствовать, что я все время с тобой. И ты будешь чувствовать, что я все время с тобой. Медведь привязал один конец веревки к шее козлика, волка, а другой конец своей шеи. Вдвоем пришли к козлику. Что это у тебя на голове такое белое сверкает? Спросил медведь. Это моя сабля, которой я убиваю медведей и волков. А что это у тебя около рта такое серое болтается? Это мой платок, которым я утираюсь, когда съем медведя или волка и с криком «Боу! Боу!» Козлик боднул в скалу, ведь он испугался и побежал. Он бежал и приговаривал. Страшный козел кричит болбон. страшный козел кричит бол страшный козел кричит бол страшный козел кричит бол страшный козел кричит болбон. страшный козел кричит бол бол. А ты тащишь за сон, «Дедушка, я задыхаюсь, кричал волк. «Задыхайся, задыхайся!» — кричал медведь. «Дедушка, я умираю!» — кричал волк. Помирай, «Умирай, умирай!» — отвечал медведь. И бежал еще быстрее. «Волк, волк!» — кричал кот. И бежал за ними по пятам. Тяжело стало медведю. Оглянулся он и видит, Тащит он мертвого волка. Перегрыз медведь в веревку И ушел поскорее. А козлик подбежал и видит мертвый волк. Взвалил он волка на плечи и потащил. Скоро он подошел к берестяному чубу. Сбросил волка у входа, а сам вошел в чуб. Там было семь волков. Один из них играл на чадагане. Остальные... Слушайте. Увидев козлика, они пропели сегодня есть что поесть, а завтра что будем есть? Сегодня есть что поесть, а завтра что будем есть? Сегодня есть что поесть, а завтра что будем есть? Сегодня есть что поесть, а завтра что будем есть? Все, как не что сказал, дайте-ка я поиграю. Волки удивились и дали ему чедоган. черном чуме семь зверей, восьмой убит я для шубы вас нашел, ах, как это хорошо В черном чуме семь зверей, восьмой убитый у дверей Я для шубы вас нашел, ах, как это хорошо а В черном чуме семь зверей, восьмой убитый у дверей Я для шубы вас нашел, ах, как это хорошо Волки испугались этих ворков, говорят одному Посмотри-ка, что там у дверей Волк пошел посмотреть и не вернулся Позлали второго, второй исчез. По очереди волки выходили, и никто не возвращался. Двое последних выскочили вместе, видали мертвого волка и пустились на утек. Так козлик победил волков. Бо -бо!